Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Эзотерика для тебя. Друзья, мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня в этом видео мы с вами поделимся актуальной информацией на 21 октября. Поговорим о том, какой сегодня народный праздник, что нельзя делать в этот день, поговорим немножко о народных приметах, поговорим о том, почему сегодня ни в коем случае нельзя говорить об этом до заката, какие неприятности и проблемы у вас могут произойти, а также уделим внимание лунному календарю на 21 октября. Обязательно просмотрите это видео до конца, и вы будете знать для себя много полезной, важной и интересной информации. А прямо сейчас подпишитесь на канал Эзотерика для тебя, ставьте лайк этому видео и обязательно поделитесь этим видео с теми, кого вы любите, кого вы цените, кому вы желаете мира, любви и гармонии. Сегодня по народному календарю 21 октября Пелагия ознобится, Трифон и Пелагия, день Пелагии и Трифона и починки. Согласно церковному календарю, верующие в этот день вспоминают святого Трифона Вятского и преподобную Пелагию Антиохийскую. В народе 21 октября отмечают Пелагию Ознобицу, названную так потому, что с сегодняшнего дня сильно холодает, и по народной примете, кто не подготовится к ухудшению погоды, будет знобить. Традиционно на Трифона крестьяне начинали пересматривать свою зимнюю одежду, чтобы ее по необходимости подлатать, подшить или же купить что-то новенькое. Продавцы верхней одежды сегодня, 21 октября, проводили особенные обряды на быструю и выгодную продажу. Макали в мед палец и сверху трижды осеняли шубу или тулуп крестным знамением, приговаривая при этом такие слова: «Пчелы мед носят, ко мне покупателей попросят, пусть летят ко мне скорей, разбирают товары веселей». Потом палец облизывали и трижды сплевывали через левое плечо. Крестьяне на Пелагею готовили новые поля. Часть деревьев было принято выжигать, а часть оставляли для строительства новых изб и других хозяйственных нужд. Заранее до Пелагеи и Трифона готовили починок, вырубая поляну, на которой после разводили огонь, прося прощения за свой поступок у хозяина леса Лешего. Этого духа никто не видел, так как он редко появляется на людях, чтобы не беспокоить их лишний раз. Но все знали, что он очень честный и довольно влиятельный. Его можно было и пожаловаться на другую нечисть лесную, которая пугала человека. Лешему обязательно оставляли дары, пироги да сладости. 21 октября была запрещена рубка елей и сосен, а также обдирание с них коры. Не разрешалось народными приметами даже ветки деревьев ломать. У того, кто ослушается этого запрета, будут весь год ноги и руки гудеть и крутить от боли. Считалось в народе, что в стволах старых деревьев, которые скрипят на ветру, находятся человеческие души, покончивших жизнь самоубийством. Поэтому их родственники в день Пелагеи и Трифона вешали на ветви деревьев разноцветные платки, чтобы умершие знали, что их помнят и любят. Дома поминали пирожками и компотом. 21 октября по традиции в народе проводили обряды и ритуалы, заговаривая на зиму теплую одежду и обувь. Рожденные в этот день, 21 октября, как правило, отличные мастера по ремонту и пошиву обуви. Они не любят много говорить, зато очень внимательно слушают. В качестве талисмана следует носить корунд и хризоберил. Ну и, конечно же, 21 октября были особые народные приметы, по которым говорилось, что нельзя делать в Пелагеи и Трифона. Согласно старинным приметам, 21 октября, в день Пелагеи и Трифона, нельзя делать вырубку старых деревьев, особенно тех, которые скрипят и потрескивают на ветру.
Что же касается сосен и елей, то даже ветки этих деревьев 21 октября ломать нельзя, не говоря уже и об обдирании с них коры. Дело в том, что бытовало поверье: в таких деревьях живут души людей, умерших не своей смертью, и тех, кто наложил на себя руки. Потому наши предки и не рубили лес 21 октября, а места под новые поля, которые обычно подготавливали в день Пелагеи и Трифона, выжигали огнем. Считалось в народе, что кто не послушается запрета, будет наказан страшными болями в костях, и станут у него на протяжении всего года ноги и руки от боли гудеть. Нельзя было 21 октября надевать теплые вещи, не приведя их в порядок, иначе до весны придется жить в определенных проблемах и заботах. День Пелагеи и Трифона нужно посвятить ревизии зимней одежды, почистив ее, зашив и выгладив. Особенно нужно обратить внимание на карманы, чтобы в них не было дырок. Не то весь год они будут пустыми, и ни одна копейка в них не задержится. Придется жить в долг или же во всем себя ограничивать. 21 октября нельзя было думать о чем-либо в негативном русле. Этим можно привлечь в свою жизнь печали да трудности. В день Пелагеи и Трифона надо было гнать от себя плохие помыслы куда подальше. Если же вдруг какая-то тяжелая мысль появилась, надо же подумать о чем-то хорошем. Также 21 октября ходить навстречу нельзя и с незнакомым человеком. Он может быть обманщиком, поэтому девушкам не рекомендуется соглашаться на первое свидание, назначенное на день Пелагеи и Трифона, даже если парень и очень симпатичный. Под его привлекательностью и очарованием может прятаться лицемер и лжец. По этой же причине не стоит 21 октября подписывать деловые соглашения с малознакомыми партнерами, потому что можете попасть на большие деньги. По народной примете нельзя день Пелагеи и Трифона проводить в ничего не делании, поскольку тогда в будущем придется бездельничать не по своей воле. Могут уволить с работы, и будет невозможно работать по состоянию здоровья или же по другим неприятным причинам. Также 21 октября очень важно следить за своими словами, обдумывать каждую фразу и не молоть всякую чепуху. Нельзя сквернословить, обсуждать кого-то и даже говорить то, что не принесет никому пользы. Так что постарайтесь выполнить этот запрет, иначе в жизни наступит полоса мелких неприятностей. Также в этот день постарайтесь оставить свою лень. Конечно, это не значит, что целый день нужно пахать в поте лица, но нужно сделать его хотя бы немного продуктивным. Поставьте заранее несколько целей и выполните их. Нельзя 21 октября рассказывать плохие сны до заката. Считается, что в таком случае они либо сбудутся, либо каким-то другим образом принесут неудачи в жизнь того, кто их видел и рассказал. А вот после заката, если вам действительно хочется поделиться с кем-то своими переживаниями по поводу кошмарного сна, тогда, пожалуйста, негативное действие больше на него не распространяется. Далее, друзья, у нас с вами лунный календарь на 21 октября 2021 года. Сегодня, 21 октября, достаточно энергетически мощный день. Сегодня вы можете скорректировать свою вторую половину месяца, исправить то, что ранее было сделано не так. Но в этот день, 21 октября, постарайтесь избегать ссор и конфликтов, не реагировать на провокации. Необходимо отпускать все, что забирает вашу энергию. Это могут быть негативные мысли, это могут быть вредные привычки, страхи, комплексы, а также токсичные люди. Снизьте излишнюю импульсивность, вам помогут медитации. Также сегодня обостряются материальные потребности. Хочется людям стабильности и благополучия. Поэтому именно сегодня, 21 октября, хорошо решать финансовые вопросы.
Вы можете сегодня покупать красивые вещи, которые собираетесь использовать долго. Важно находиться в состоянии гармонии и равновесия, отпустить обиды. Если вы почувствуете избыток сил, направьте его в творческое русло или посвятите время физической активности. Луна сегодня продолжает быть в знаке зодиака Телец, поэтому день благоприятный, и это время равновесия и гармонии между телом и душой. Луна в этот день усиливает нашу ауру и помогает осуществить задуманное на почве творчества и созидания. От активных действий в этот день следует отказаться. Напряженность и суета тоже сегодня не приветствуются. Это как раз тот период, когда нужно отдохнуть в спокойной семейной обстановке. Почитать, например, книгу, расслабиться, откинув мысли о работе. Также 21 октября – это период спокойствия и справедливости, душевного очищения и равновесия между астральным и физическим началом. А вот для занятий торговли, творчества, музыкой – это очень сегодня благоприятный день. Поэтому займитесь любимым делом, развитием интеллектуальных способностей. Если вы задумали переезд, смену места жительства или путешествие, то совершите его именно сегодня, 21 октября. И энергия Луны сегодня направлена против людей пассивных и равнодушных. Не повезет также агрессивным и злым людям. Сегодня рекомендуется поддерживать гармонию во всем. В этот лунный день можно заняться духовным очищением или устроить генеральную уборку. И обращаю ваше внимание, что сегодня Луна еще остается в своей силе. Она еще максимально отражает свет Солнца. Поэтому вы также можете, как вариант, сегодня принять ванну и можете провести медитацию на пополнение светом Луны. Также вы в этот день можете визуализировать и представлять себе, как вы живете в изобилии, вы живете в достатке и благополучии. Кроме того, обращаю ваше внимание, что 21 и 22 октября Луна находится в знаке зодиака Телец. И это дни счастья, эти дни благополучия. И именно энергия этого знака привлекает изобилие, достаток и благополучие в нашу жизнь. Вот такой, друзья, у нас с вами будет день 21 октября. Обратите, пожалуйста, внимание на те советы и рекомендации, которые мы даем, и тогда ваш день пройдет легко, успешно и удачно. С вами, как всегда, был канал Эзотерика для тебя. Друзья, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайк этому видео, и мы с вами уже услышимся в следующем видео.